Наскільки міцним є запас моралі сучасної людини? Чи загрожує це руйнуванню цивілізації? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк. З вами програма Призначення. Вчені історики виявили закономірність. Як тільки будь-яка цивілізація досягала такого періоду свого розвитку, де нівелювалася сім'я та мораль, де в суспільстві панувала вседозволеність, така цивілізація руйнувалася із середини або ж ставала легкою здобиччю завойовників. Завдяки законам природи існує земля. Завдяки законам моралі існує цивілізація. Сьогодні ми поговоримо про те, чи повинна мораль бути принциповою. У нас в гостях Сергій Вельбовець, керівник медіагрупи Інвікторі. Найбільшого порталу християнських інтернет-ресурсів. Вітаю вас. Добрий день. Ви безпосередньо причетні до інформації. Ви поширюєте інформацію. В наш час через мережу інтернет можна донести будь-яку ідею чи переконання до великої кількості людей. Скажіть, будь ласка, що сьогодні найбільше пропагується через інтернет? Так виходить, і це доволі парадоксально. що в настоящий момент через інтернет пропагандіруються. какие-то ценности, если можно их так назвать, которые э, губительным образом сказываются на нашу цивилизацию в целом. И это не зависит от страны. И в последнее время наступает тенденция, когда просто порно, просто разврата, просто даже детского разврата уже совершенно недостаточно людям. И мы видим некую экспансию в этих запросах, э, гомосексуальных ценностей, ценностей нетрадиционной ориентации. То есть такое впечатление, что люди не могут насытиться вообще ничем, если мы говорим о разврате. И приступают все границы. А так как интернет это, в общем-то, среда, информационная среда, которая не контролируется абсолютно никем, то все это, как вы понимаете, становится доступным нашим детям, школьникам, студентам, а Современным развитием детей и детям, которые ходят еще в детский садик, но уже умеют нажатием нескольких клавиш э, войти в интернет. Можно сказать, что все зло, которое людство стримывало, сегодня вылезло, выплеснулось интернету. Да, именно так. То есть, не интернет является виновником этого, а то, Вероятный, что интернет? Да, интернет является катализатором этого. То есть, он позволил. Человечеству показать показати свої тайні на самом деле, що на самом деле оно желает. пане Сергію. Ви згадали про гомосексуалізм, але гомосексуалізм був і в древній Греції, і в древньому Римі. А чим зумовлена гострота цього питання саме сьогодні? Вероятне, общество переживає таку фазу своего розвитку в даний момент, коли люди несколько присицілися а с одной стороны и с другой стороны мы живём в эру духовно нравственного нигилизма, когда все ценности, э особенно христианские или вообще религиозные, будем говорить в широком смысле, они все нигилируются, то есть они э перестают существовать. Сегодня мы спостерігаємо таку тенденцію або намагання, і навіть деякі країни світу узаконили одностатеві шлюби. Скажіть, будь ласка, чому, коли нормальні люди довший час добивалися е, так званого громадянського шлюбу, тобто співжиття як сім'я чоловіка і жінки без реєстрації, а прихильники одностатевих шлюбів домагалися узаконити свої стосунки і так ревно з протестами? Я думаю, думаю що це якраз і є проявлення та нівелірування всіх цінностей і? Стремление узаконить представителями сексуальных меньшинств свои отношения это есть прямым следствием попытки разрушить и узаконить, если можно так в кавычках сказать, гражданские браки традиционными гетеросексуальными, то есть традиционными семьями. То есть одно вытекает из другого. Мне кажется, это фазы всего лишь одного непрерывного процесса, когда общество катится к безнравственности. Если мы живем в демократическом обществе, то абсолютное большинство граждан может постановить о том, что гомосексуальные браки законны, и общество будет контролировать, что они законны, или о том, что гражданский брак он законен. Общество будет контролировать с помощью судебных инстанций, с помощью полиции, силовых средств, что это законно. Вопрос в том. Откуда берутся эти желания у общества? Вот о чем нужно говорить, потому что в наше время, в эпоху демократических а, обществ и особенно в эпоху гуманизма, в которой мы живем, где человеческое мнение является мерилом всего, абсолютно всего, а, а, узаконить можно абсолю, абсолютно все. Сучасное антропоцентричное суспільство поставило на пьедестал замість Бога людину, и теперь людина стала мирилом, добра и зла. И, как вы сказали. Більшість рішила, що одностатеві шлюби це добро. І все. І це стає законно. Але це є беззаконно стосовно абсолютної, об'єктивної істини. От тільки нівелірував цю істину, і возможна прийняття таких законів неспроста. Европарламент не захотел включать в евроконституцию, которая, кстати, пока не прошла, какие-то христианские ценности И Им... имя Бога взагалі. Имя Бога вообще. То есть речь даже не идет принципово, о христианских ценностях, Ценности какой угодно религии он не захотел включать туда. Правая он религия, своей, она сдерживает в сутью, вони, да. они людиноцентричнее. Да. Антропоцентричні. І вони не хочуть, щоб на п'єдесталі був Бог або щось вище, чим людина. А скажіть, будь ласка, якщо хтось ну, займається гомосексуалізмом, е, яка шкода суспільству? Ну, Здорові, дорослі люди вправі вибрати, що вони хочуть. Але в чому загроза суспільства? Чи для суспільства від цього? Вопрос. довольно сложный на самом деле потому что одна ласточка весны не делает как мы понимаем если кто то занимается просто гомосексуализмом а на данный момент если взять одного его практически никакой опасности это не представляет но если их становится больше если у них начинает появляться как у общности некая идеология вот тогда мы видим прямую опасность обществу, поскольку, поскольку это является, в общем-то, с одной стороны, противоестественным для общества, а с другой стороны, это грозит демографическим кризисом обществу, и делают они очень удачно. Особенно они влияют и сделали фокусом своего влияния и прерогативой своего влияния детей, потому что, мы знаем, взрослого не так просто изменить, у которого уже сформировалась система ценностей, сформировались свои убеждения. А совсем невозможно это сказать о ребенке, который впитывает все, он как глина, из него можно вылепить что угодно. До да, речи, в деяких краинах гомосексуалисты добываются так званой «освиты» нетрадиционной для школярин. Как это влияет на психику дитини? Вот пример, кстати... А как канадцы учили детей гомосексуализму, преподавательница шестого класса Леона Лейярд, лесбиянка, сказала, что поддержала предложение других голубых и розовых коллег, так как, по ее мнению, без знаний в этой области образование детей будет неполным. Она говорит, причина в том, что я мать лесбиянка. И я хочу, чтобы мой ребенок знал все, как есть. И что и ребенок... вырастает с да. такой непонятно пока, науке это <laughs> неизвестно, потому что на самом деле формируется только первое массовое поколение таких детей, и то, что из них вырастет, мы можем увидеть лет через 15, через 20. Эти люди, однозначно могу сказать, с испорченной психикой дети, потому что у ребенка на инстинктивном уровне заложено видеть папину строгость и мамину ласку допустим, папину мужественность и мамину женственность. Когда у него эти фокусы смещаются, то вырастает человек, ну, если можно так сказать, потерянный в нравственных ориентирах, потерянный в а, ориентирах самоидентификации. И я думаю, что такой ребенок, когда вырастет, он будет мучаться в каких-то психологических кризисах, ему очень сложно будет добиваться целей. Но это, опять же, мое мнение. А мы только можем смотреть, что будет из этого такого мирового эксперимента дальше, но однозначно можно сейчас утверждать, что большая часть этих детей вырастет и станут гомосексуалистами. Можно тогда сказать, что гомосексуалисты не только борются за свои права, они еще и намагаются навязать свою идеологию нормальным людям. Я был в Соединенных Штатах Америки, и В штаті Масачутес е, прийнятий закон про одностатеві шлюби. І це привезло до зміни свідоцтва про народження. Там замість тато і мама написано батько А і батько Б. Yeah. Чи можна сьогодні уявити, що в Україні діти забудуть таке слово мама чи тато. Фактично, ідеологія гомосексуалізму направлена проти? Святих речей, які ми пам'ятаємо з дитинства. Тобто, це не просто забавки дорослих людей, це цілеспрямована ідеологія направлена на знищення сім'ї і взагалі людини ідентифікації, хто я є, направлена на знищення самої сутності, особистості людини. Це ж просто жах. Я думаю, що в Україні більшість людей думають, ну там голубі, модно прикольно, анекдоти, жарти, там, поодягаються, розмалюються і все. Але за цим стоїть набагато більше, набагато серйозніше, можна навіть сказати, страшне. Я хочу сказати даже більше, що, як ви бачили в Штатах, родитель А і родитель Б, в Європі хочуть зараз провести закон, а в відповідності з яким до 18 років Ребенку буде запрещено сообщать, мальчик он или девочка. Потому что ребенок, видите ли, сам должен определиться, мальчик он или девочка. А если вдруг он девочка, но чувствует себя мальчиком, а ему или ей, уже непонятно кому, скажут, что она таки девочка, это может испортить всю жизнь этому человеку, и эта жизнь пойдет под откос. Но это же против природы. Это направлено ну, на людины людини. Они чувствуют, что у них есть эти потребности. Они говорят, мы сотворены такими или мы родились такими. Значит, это естественно. Здесь невозможно, скажем так, логическим образом убедить их в чем-то. Относительно вашего вопроса об Украине, можно ли представить родителя А и родителя Б в Украине? Думаю, можно. Можно. Почему? Потому что вспомним 17-й год прошлого века куда уж больше попирались святые ценности, чем было тогда. И тем не менее, через пять лет можно было представить разрушенные храмы, можно было представить пропаганду, полнейшую пропаганду безбожества, можно было представить сотни тысяч, миллионы расстрелянных людей, уничтожение интеллигенции, можно было представить. Особенно ничего не имею против гомосексуализма, Просто це все повинно бути якось е, інтимніше. Абсолютно не потрібно це виставляти на показ, патувати цим публіку. Там. Зараз всі знають, що є багато псевдо гомосексуалістів, які просто намагаються привернути увагу. Там гламура, мур, все таке інше. Це, це дратує. Я реагую на ці проблеми дуже просто. Мені, скажімо, так, цих людей, які гомосексуалісти, мені їх просто шкода. Тобто я їх не ненавиджу, я їх не уникаю, мені їх просто шкода. Ну, є такі люди, всі ми різні, і мені здається, кожен має право на свій погляд, на своє життя і на власну думку, власну поведінку. Це щось таке, що може бути у генах, чи я знаю там у чомусь таке. Я не дуже так великий фахівець у цієї справі, тому е, відношусь до цього дуже так інертно. Але думаю, що кожен має право там висловлюватися, вести як він хоче. Ну, взагалі, щоб суспільство від цього не страждало. Ну я не сторонник того, щоб якось від цього відмовляти когось. Насправді, даже на хромосомному рівні у багатьох людей а хатяні, наприклад, женщина, а, хромосомна, а не мужчина. и а, может быть у кого-то были травмы в детстве, которые способствуют тому, что они себя не чувствуют в том поле, в котором они родились. Ну на Западе это уже это, это, это проблема может существовать, потому что они, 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 они владеют как бы они владеют газетами, там, средствами массовой информации. Ну, люди, которые, которые симпатизируют гомосексуалистов, и они продвигают эти идеи в массы. Но здесь, на Украине, я этого не вижу, так что... Я не считаю это нормальным. Просто когда Бог сотворил человека, Он сотворил Адама и Еву. То есть семья должна быть полноценная разнополость. З нами в студії Сергій Вельбовець. Наша розмова про те, чи повинна мораль бути принциповою. По офіційній статистиці, гомосексуалістів Всего лишь 2-3% в нашем обществе. То есть 2-3 человека из 100. И можете себе представить, что эти люди делают погоду во всем обществе. Почему? Потому что остальные 97% они безмолвствуют. Они думают, ну, есть эти 3%, и, и слава богу, пусть себе будут. Но если эти 97% поднимут голову и скажут, мы не хотим, чтобы вот такое было в нашем обществе, а тем более мы не хотим, чтобы это было с нашими детьми, Потому что поверьте мне, когда просто подойти к женщине на улице и спросить у нее, как она относится к гомосексуалистам, она скажет, скорее всего, нейтрально. Но если спросить у нее, как она отнеслась бы, если бы ее ребенка, семилетнего в первом классе, научили, как целоваться с другим мальчиком, я думаю, ее ответ был бы другой. Вы знаете, я уже бачил батьки, которые прибегли до директора школы, это было в Америке, и принесли пидручники. Який приніс їхній семирічний син зі школи. І там була казка, як цар одружився царем. з царем. Да. І вони прийшли і почали ну, сваритися з директором. А він сказав: Що ви на мене кричите? Це закон нашого штату. Якщо ви будете тут багато виступати, ви сядете в в'язницю. І вони оторопіли, вони не знали, що робити. Вони відправляли дитину в школу з надією, що вона навчиться там щось, чогось доброго, а вона звідти принесла те, що вони собі ніколи в житті не могли уявити. Для них це стало несподіванкою або шоком. Як ви думаєте, чи грозить це Україні? Чи Україна ще далеко до цього? Звісно, грозить. Дело в том, что нам пока гомосексуальная угроза представляется какой-то далекой, где-то в Америке или где-то в Европе, хотя Европа территориально не так далеко от нас. Но мы забываем, что, во-первых, у Украины присутствуют евроинтеграционные настроения. Что это значит? Это значит, что если Европа скажет, что вы должны принять законы, защищающие права гомосексуалистов, вы должны узаконить гомосексуальные браки или однополые браки, Украина с большой долей вероятности может пойти на уступки и сказать, окей, если это права человека, давайте так и сделаем, только ради того, чтобы попасть в Европу. А Европа не будет церемониться с этим, потому что они скажут, мы вам даем такие права, мы вам даем такие привилегии, мы вам даем такие возможности. Делайте то, что свойственно настоящей цивилизации, как они это называют. Ведь они нас называют нецивилизованными людьми, поскольку мы не защищаем именно эти права человека. Это раз. А, второе. Латвия совсем недалеко от Украины, а именно, что Европа, она не имеет никакого отношения к Советскому Союзу. Латвия вот, это братская страна, скажем так, братья по несчастью вместе оказались в Советском Союзе. А, гей парады проводятся президент либерально относится к гомосексуалистам огромное количество про гомосексуальной прессы, которая пропагандирует ценности и в данный момент у них стоит вопрос о том, чтобы уволить несколько сот учителей младших классов, которые отказались преподавать в школах гомосексуальное воспитание для детей. Ну, это в свою очередь выходит, что дискриминация. Люди не имеют права выбора, они должны принять эту гомосексуальную культуру или идеологию. То есть, да. Потому что у гомосексуалистов разговор короткий. Или ты лоялен к нам, или ты гомофоб, они называют. То есть тот, кто боишься гомосексуальной культуры. И получается, как хитро они сделали или ты нормальный, или гомофоб, что подразумевает сразу болезнь или психическое расстройство. То есть, другими словами, ты ненормальный. То, что было бы справедливо в отношении к ним сказать, они это отразили с точностью наоборот и отнесли по отношению к другим людям. То есть, если Латвия уже, эта страна рядом, переживает такие моменты, я думаю, в скором будущем Украина будет их переживать. Пане Сергею, скажи, пожалуйста, чья в Евросоюзе страна, яка которая борется против гомосексуализма? А, есть, это их несколько даже. Это в первую очередь Латвия и Польша. Я бы сказал, две страны, которые стали оплотом борьбы против гомосексуальной культуры. А, Латвия в силу, скажем так, традиционных ценностей, которые у них были издавна приняты. И удивительно, но люди проявили свою активность, вышли на улицы и противостали тому же гей-параду, который проходил, забросав их, простите, помидорами и тухлыми яйцами, от чего представители Европарламента сказали, что вы не цивилизованы, и в следующий год мы приведем сюда депутатов Европарламента или представителей, чтобы они шли вместе с этим парадом. Что интересно, этот парад охраняла милиция, у них полиция, охраняла полиция, которая не подпускала людей к ним и что самое удивительное что апофеозом этого парада стала общая молитва в церкви этих гомосексуалистов которые молились чтобы бог простил им их гомофобные наклонности то есть о том что они боятся самих себя и помог им принять самих себя и простил тех людей, которые не ведают, что творят, потому что их ненавидят. Я прошу, кто это молился? Участники гей -парены. А как можно это объяснить? Библия однозначно относится до этих вещей. Как может человек верить в Бога и пропагувати такие идеи? Очень удивительно, к чему человеческий мозг может прийти, когда долго себя уговаривает. Кстати, вторая страна, Польша, которые борются против гомосексуализма, они просто сказали, у них хватило политической воли заявить, что или вы прекращаете на нас давление о заканивании или легализации гомосексуальных браков, или мы выходим из Евросоюза. И как-то давление прекратилось. Молодцы, сразу на них. Молодцы? Да. Я думаю, еще хороший приклад да, и для да. Украины. То есть есть прецедент по крайней мере, да. С нами в студии Сергей Вельбовец. Наша разговора про то, повинна мораль быть принциповой. Сергій Вельбовець, керівник медіагрупи Інвікторі, власник найбільшого християнського інтернет-порталу, член правління асоціації журналістів, видавців і мовників християн НовоМедія. А скажіть, будь ласка, що сьогодні робити людям, котрі сповідують природні, дані Богом принципи, поведінки, життя та моралі? Мне кажется, в первую очередь осознать ту опасность, которая надвигается к нам со стороны Европы, Америки и других стран. При этом осознать, что не не эти страны есть агрессорами или опасностями, они наоборот, как правило, являются мерилом неких высших цивилизационных ценностей. Но некая часть культуры, которую мы принимаем на себя как наша Верховная Рада в пакетном голосовании мы принимаем вместе с их высокими ценностями мы принимаем и эти ценности разврата разнузданности. нужно в первую очередь осознать что это есть и отделить их то есть у нас как у развивающейся страны у большинства из нас большинства из нас присутствует некий комплекс неполноценности нам кажется что если мы недостаточно цивилизованы по отношению к ним, значит все, что они нам говорят и советуют делать, нужно принимать за чистую монету. Давайте будем анализировать, давайте будем изучать историю и смотреть, к чему это привело народы, расы и цивилизации до нас. Сексуальная распущенность, полная сексуальная распущенность. Первое, это осознать. Второе, проявлять активную гражданскую позицию. И давайте последнее, наверное, это пропагандировать Семейные, здоровые ценности. Потому что они как раз занимаются пропагандой, а мы сидим и молчим и все время воспринимаем и впитываем это как губка. Давайте проводить фестивали семьи, давайте перестанем наконец-то во всех сериалах пропагандировать, что а, жена опять достает допустим, а муж опять пришел домой вот не такой, а теща опять плохая, а свекровь такая опять не такая. Этим самым полностью дискредитируя институт семьи как таковой. Давайте задумываемся, что каждый анекдот, рассказанный про проблемы в семье, или там опять же про тещу, или еще что-то, это дискредитирует институт семьи, тем самым открывая дорогу более страшным движениям, более страшным институтам, как то институт гомосексуальной семьи, или какой угодно зоофильской семьи, некрофильской семьи, какой угодно семьи, тільки не традиційної сім'ї, яка построєна дійсно на традиційних, я би сказав, божніх принципах, которые прослежуються абсолютно во всіх релігіях, в тому числі і в християнстві. Занепад суспільної моралі, це явна ознака початку кінця цивілізації, а не початку його свободи, як вважають деякі. Одна мудра древня книга говорить: якщо чоловік лежатиме з чоловіком як з жінкою. То обоє вони вчинили гидоту. Їх потрібно забити. Не дайте злу знищити себе. Дякую, що ви знайшли час завітати до нас і поговорити про таку надзвичайно важливу і актуальну сьогодні тему. Спасіба вам. З нами в студії сьогодні був Сергій Вельбовець, принципова людина та поборник християнської моралі. До побачення!